Друзья, всем привет! В одном из предыдущих видео я сделал каркас бытовки, а также смонтировал ветрозащитную мембрану снаружи. Давайте теперь продолжим стройку и посмотрим, что у нас получится. Для начала напилил брусков 50 на 25 и монтирую их поверх мембраны. Буду делать это на стены из стропила. Делаю это для обеспечения вент-зазора. Воздух будет заходить снизу и выходить в коньке. Там будет специальная прорезь по центру конька и установлен аэроконек. Возможно, для бытовки это перебор, но я делаю, как умею, и считаю правильным и уместным. Гвоздезабивной пистолет, конечно, сильно ускоряет процесс монтажа. Без него было бы все дольше. После того, как смонтировал все бруски, далее необходимо монтировать плитную обшивку. У меня это будет QuickDeck 12 мм. Листы большие и сразу закрывают большую поверхность. Не хватает помощника, но это только на первом ряду. Дальше все просто. Важно выставить ровно самый первый лист. Если его смонтировать неровно, то кривизна пойдет дальше и только увеличится. Хоть QuickDeck и будет потом закрыт мягкой черепицей и ничего не будет видно, все равно стараемся делать как можно ровнее. Выбрал плиты QuickDeck, потому что они влагостойкие, обеспечивают ровное монолитное основание, подходят под все виды финишной отделки. Удобный формат плиты, что позволяет легко монтировать в одиночку, также нет необходимости оставлять зазоры между плитами. Тут есть специальный зазор на расширение с обратной стороны плиты, и получается, что при монтаже уже финишного покрытия не надо переживать, что стыки проступят при расширении плиты. Монтирую плиты на клей-пену, использую ее как на стыках, так и на основной поверхности. А чтобы не перепутать сторону, есть специальная надпись, какой стороной надо плиту укладывать, а заодно и проверить, когда она изготовлена и кем. Завершив предварительную работу снаружи, приступил к работам внутри. Так как решил делать проводку скрытую, то сначала просверливаю отверстия под провода прямо в стойках. Решил сэкономить кабель и пустил питание розеток по низу, а питание светильников поверху стоек. После того, как протянул кабель, приступил к утеплению бытовки. Тут будет 100 мм утеплителя между стойками. Думаю, этого более чем достаточно для такого помещения. Два слоя важно класть с разбежкой швов минимум 15 см, чтобы не допустить мостиков холода. Так как на месте монтажа будущего электрощита пришло много кабеля, то появилась необходимость их промаркировать, пока не поздно. Для этого отлично подошел термопринтер, который Дед Мороз принес ребенку на Новый год. Очень полезная штука, получается сразу готовые наклейки. Но имейте в виду, что надолго их оставлять нельзя, иначе они выгорят или выцветут и ничего не будет видно. Как на чеках из магазина. Напомню, бытовка 6 на 2,4 и высота 2,65, то есть доступна для транспортировки. На нее ушло примерно 6 кубов утеплителя. Вообще в конце стройки я озвучу смету. Кстати, чертеж этой бытовки есть в телеграм-канале. По нему вы сможете в точности повторить, как у меня. Рисовал я его по мере стройки и вносил изменения в чертеж, если они были в реальном объекте, чтобы все соответствовало. Так что переходите в телеграм-канал и скачивайте себе на всякий случай. Он там как в 2D, так и в 3D виде для программы SketchUp. Ну и заодно подпишитесь, там показываю текущие дела, выкладываю разные полезные штуки. На стенах внутри было решено использовать также плиты QuickDeck, но они сразу с ламинацией, называется QuickDeck Plus. Я сразу прикручиваю электрощит и делаю отверстие под кабели, чтобы при монтаже плиты сразу вытащить кабель наружу. Так как бытовку планируется перевозить, то смонтированная плитная обшивка прямо по стойкам – это хорошо, так как это усиливает каркас. С плитной обшивкой даже не нужны укосины, но тут есть и укосины, и плитная обшивка. Также, так как плиты ламинированные, то последующая отделка не потребуется. Но и опять-таки, так как это бытовка, и вряд ли тут получится бережно относиться к отделке, то с такой отделкой товарный, скажем так, вид будет долго держаться. Так как плиты износостойкие, не придется их перекрашивать. Их стелят не только на стены, но и на пол. Они влагостойкие, легко монтируются и выглядят не банально. Также использую при монтаже клей-пену, где только можно, и фиксирую по углам листа финишным пистолетом.
Нижний ряд пробивал все 50-ми ершонными гвоздями. Они там спрячутся плинтусом. Также решил сделать эксперимент и не монтировать пароизоляцию, так как считаю, что плиты достаточно паронепроницаемы для такого помещения. Но лучше, конечно, делать с ней. На потолок мне рекомендовали использовать вот такие маленькие плиты, которые называются инженерными. Тут они сильно выгоднее, чем та же вагонка. Они толщиной 12 мм, длина 120 см, а ширина 35 см. Легкие, удобные. Сделал и забыл, как со стенами. Весь потолок сделал за полдня. Но и тоже все на пене и финишных гвоздях. Их, кстати, практически незаметно. Далее приступил к монтажу, или точнее расключению щита. Из-за маркировок тут все достаточно просто. Подробно работу показывать не буду, так как никогда не собирал щиты, но получилось вроде нормально. Главный кабель использовал 3 на 4 квадратных миллиметра. На розетке 3 на 2,5, а на свет 3 на 1,5. Но точно никогда с ним ничего не случится. Хоть я и сэкономил на длине, но на качестве не экономил. Взял нормальный ГОСТовский кабель. Маленькими объемами в магазине, конечно, выходит дороговато. Поэтому позже затарился нормальным кабелем от проверенного производителя. Можно сказать оптом, пару бухт 1,5 квадрата и пару на 2,5 квадрата, так как предстоит еще много работ с электрикой на участке и снаружи дома. Производителя выбрал Конкорд. Это промышленное предприятие, специализирующееся на выпуске силовых и контрольных кабелей. Все профессиональные электрики, которых я знаю, предпочитают именно этого производителя. Так что имейте это в виду. Запланировал в бытовке 3 двойных розетки внутри помещения. Также 2 светильника, которые будут управляться двухклавишным выключателем. То есть каждый светильник будет управляться отдельно. Делаю так на всякий случай, вдруг захочется сделать перегородку и выключать в комнатах свет по отдельности. Один из этапов, после которого становится уже красиво, это монтаж плинтусов. Подобрал по цвету к стенам вот такой пластиковый плинтус. Кстати, классная штука, вот такой нож с трапециевидным лезвием. Режет пластик под нужным углом. Уже опробовал на кабель-каналах и плинтусах. Очень порадовал. Пока не поставил окно, решил покрасить торцевые стены черной краской. Будет интересная отделка в будущем. Тем же вечером смонтировал окно. Тут все просто. Только изнутри заложил ленту пароизоляции, так как она осталась от стройки дома. По центру бытовки пустил вот такую досочку, так как была щель. Вроде бы неплохо. Из внутренних работ осталось только отделать окно, повесить светильники и поставить дверь. Решил сделать дверь сам. Посмотрим, что получится. Полотно уже готово. Так что, друзья, вот так я провел несколько рабочих дней в феврале. Осталось закончить с внешней отделкой, но для этого нужно дождаться тепла. И получится неплохая бытовка или даже мини-домик, который можно привести в первую очередь на пустой участок, чтобы можно было складировать материал, инструмент, иногда оставаться на ночь. А во время строительства основного дома ее будет не стыдно предложить строителям для проживания, я думаю, даже зимой. Вот такой ролик, друзья, сегодня получился. Надеюсь, вы нашли что-то в нем для себя полезного. И если это так, то ставьте лайк и не забывайте подписываться на канал.
Также не забывайте переходить в Telegram. Если нужен чертеж, пожалуйста, переходите, скачивайте и подписывайтесь, чтобы получать полезную и интересную информацию. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!